Студия Эльгранс, объект на совхозный. Здесь мы 2 помещения делали, спальня и кухня. На кухне еще там не все готово, нет мебели, снять особо нечего. А спальня получилась вот такая вот интересная, красивая. Декоративное покрытие, багетики покрашены им же. Здесь вот зона, где будет телевизор с речками. Это керамогранит. Речки обработаны. Покрытие напольное осталось прежнее, потому что оно очень интересное. Вот так все выглядит.